Играть в стендов. Сейчас зайдем через Facebook. У меня 9-й левел. Я недавно задонатил. Вот у меня по скинам и 88 голды. 183. Идем. Не в гонку вооружения, закладки бомбы. Давайте. Сендаст играем. Карту. За террористов зашли. Пока тут разминочка. Вот так. Все, будем разносить всех тут. Ладно. Что, ребята, вы видели? Там у чувака топ-скинчики. Еще мы их разнесем спокойненько. Разнесем же, да, говорят, разнесем. Так, идем на Б. Давайте сначала через вверх будем чекать их. Отстреливаем. Давайте яркость побольше сделаем. То она тут вообще на минималках. И будем тут вытаскивать последний там за углом. Ой, вообще мне никто не дал делать это. Ладно, еще. Пока не будем... Ладно, пока с АВП отыграем. Ну, не с АВП. Типа мухи. Сейчас отыграем. А, на спину уже двое обошли. Мы минус одного дали. Наш челик погибает. О, хорошо, затащил катку. Нам чел. Мы пока идем по ужасной статистике. Ладно, сейчас начнем уже тащить катки. Да идем как-то плохо. Сразу займем. Чтоб нас минул не обошли, как в этот раз. Надо мид чекать. Нас опять обходят. Типа как всегда. Мы остались вдвоем против одного. Я самый ценный игрок. Ну, по статистике у нас все плохо. Мы идем на 3-м месте. 3 килла — это плохо. Сейчас будем забирать. Там и... Чего? Понятно. Кстати, я чекал в ВК. Когда музыку в ВК хочешь врубить, у тебя она не врубается. Я в ВК, когда хотел с музыкой поиграть. А это у меня, которая вообще закачанная сразу, когда качаешь. Там такая дичь, не музыка. Типа эта музыка идет, а в ВК нет. Ну, это бред получается. Ребят, кто не знает, вот тут есть такое место. Вот. Нормально, я перелетел. Ну, зря я вам начал его показывать. Пока показывал. Ну, дефьюзил бомбу. Ну, все, мы проиграли. Ну, лучше просто. А, ну, он еще на первом месте.
Я просто не понимаю, как эта игра устроена. Сейчас идем вверх. Забираем двоих. Аккуратненько. Все, наши тиммейты уже выходят. Двоих забрали. Нашего тиммейта забирают, который шел. Сразу один должен... Нету. Хорошо. Сейчас, если мой тиммейт начнет плантить, меня нету, это угар будет. Качник. Я остался один. Ну, 1 на 1 мы остались. Так. Никого в живых нету. Это очень-очень обидно. У него и за этими коробками нет. Хорошо. Я вас понял. Так, быстро забираем. Идем быстро на Б. Смысла на нет ставить. Он сейчас думает, что я еще на А буду ставить. Не так все легко. Опа, ну... И что он тут делает? Мне просто ради интереса. Что он тут делал? Не, конечно, все понимаю. Как? Он тупо игру прочитал. Так, мы на первом месте. Ну ладно. Я думаю, он на будет. Я не знаю, что это за чел. Он не чекал бамбу. А смысл этого в... Ладно. Так. У меня немножко... У них что-то подлагивает. Ну, все, нормально. У меня тиммейты очень хорошо отыгрывают. Ладно, сейчас тогда его купим. А дальше уже там отыграем. Ай, плохо отыгрываю. Ребята тут пишут. Так. Bomb has been planted. Во. Сейчас я прикольнусь и напишу, надеюсь. Пожалуйста, не проиграй. Давайте, мы у нас так себе, ну, что-то он делает. Пока он не умер. Ай, чё вы? Хорошо, сейчас бомбой взрываться. Ладно, сейчас. Так. Хотел на префе забрать. Так, у меня бомба. Честно, на глок. Мне вот этот скин почти больше всего нравится. Ну, не считаю
Planting. Уже... Bomb тот has been синий, planted. он уже, считай, 80 монеток стоит. А вот из этих недорогих он самый красивый для меня. Я могу его купить? Нет? Terrorists win. Так, меня пока не обогнали. Так. Здесь бомбу под меня положат. Я не знаю, почему они тоннел не ходят. Это бред какой-то. Почему туннель? Хорошо, сейчас. Ходит, слышу. Я прям слышал, кто-то идет. Может, со спины. Я говорил. Кто-то должен идти был. Я прям слышал эти звуки. Так, у чувака. Чекайте, что мне якобы Сней писал. Сейчас напишу ему. Ну, готов. Он 23 марта писал. Давно. Ведро котят тоже идут. County terrorists Ну, win. нормально. Хорошо, я вас понял. Так. Ручку купим. Сейчас также сделаем себе. Вот именно когда я СВМ, оттуда никто не идет. Классно, мне еще не дали забрать его. Ну, сорян, братиш, я перезаряжался. Terrorists win. Ну, подвел братишку. О, калашка. Вон, он еще оригинальненький. Так. Так. Хорошо, поставил бомбу. Ребята, я думал, чисто начал ставить бомбу. И что-то не запомнил. Ой, тут у нас рекорд. А какой? Он 10 киллов сделал? Ну, ладно. Не будем судить по первому. Хорошо, допустим. Bomb has been planted. Сейчас бы рассматривать калаш. Ну, смотрим. Я не понял, что это за чувак. Ну да ладно. Bomb has been defused. У них к мэру. County terrorists реально win. играет только. Ну, Рика пишет, ненавижу пинг. У него пинг 28. И сейчас бы писать, ненавижу пинг. Где тут логика? Конечно, все понимаю, но писать про пинг, когда он у тебя адекватный. Ненавижу пинг. Так. Ой, тихо. Ладно. County terrorists Ну, win. это слишком. Вы шутите. Пожалуйста, скажите, что у меня есть деньги. Ладно. Уже нет денег. На гранатки не хватило. Ладно, все. Блин, у меня нет бомбы. Я пятна пошел. Идем на, пожалуйста, братиш. Ну, планьте. Что сказать.
Bomb has been planted. Ну тогда в крысу будем. Не, ну потому что тут мы вдвоем играем, а я еще играю с челиком, но вы видели. Один играю. Зашибись. Без инфы, ну ладно. Bomb has been Я, defused. конечно, все понимаю, Counter-terrorists но я не win. высовывался. Слишком изи. На калаш мне не хватает, ну, что поделать. Так. Пожалуйста, идите один сюда. Хотя бы одного забрать-то надо. Зашибись. Опана. Показалось. У меня зависло. Ну, я уже умер. Ну да. Ну все. Counter-terrorists win. Хорошо, пожалуйста. Вот, ура. Мне хватило на калаш. О, все, это изи. Марбрин за нас зашел. Ну это слишком. Ну это будет репло. Ну они без меня ничего не могут просто. Ну все, бой разбираем. Ну, они на захвате. Ну, ладно. О, ну, еще один катку сыграет. Ой, еще. Буду начать. Terrorists win. Друг котят, ай-яй-яй. Лящик. Это. Калашка. Марбрин, ты специально зашел и мне все испортил. Вот зараза. Вообще был самый ценный игрок. Ну ему. Во, хорошо, мне 28 дали. А некоторые мне ничего не дали. Ну, всем удачи, всем пока.